Здравствуйте, дорогие зрители! Вас тоже мучает этот кашель? Такой, знаете, изнуряющий, сухой, лающий, который просто дерет горло по ночам и не дает спокойно спать ни вам, ни вашим близким. Или наоборот, этот вязкий влажный кашель, который никак не может отойти, он будто застрял где-то очень глубоко в груди и не проходит неделями, а то и месяцами. Вы пьете сироп за сиропом, глотаете таблетки, а он возвращается снова и снова при каждом сквозняке. Кажется, что в легких скопилось что-то тяжелое, что мешает дышать полной свободной грудью. А ведь наши бабушки и дедушки знали, как выгнать эту хворь бездорогой и порой бесполезной химией. Сегодня я поделюсь с вами не просто отдельным рецептом, а целой системой, которую десятилетиями использовали в лучших советских санаториях для глубокой чистки легких и бронхов. Это проверенный трехшаговый метод, который поможет убрать даже самый застарелый кашель надолго, если не навсегда. Многие из нас думают, что кашель нужно как можно быстрее заглушить. Но в этом и кроется большая ошибка. В советских оздоровительных учреждениях подходили к этому вопросу совсем иначе. Вся правда в том, что сам по себе кашель– это не враг. Совсем наоборот, кашель– это наш главный защитник. Это друг, который дан нам природой. Это специальный механизм, который выталкивает из наших легких и бронхов все, что там быть не должно. Когда мы начинаем пить современные сиропы, которые просто выключают кашлевый центр в мозге, мы, по сути, затыкаем рот нашему сторожу. Кашель пропадает, да, но проблема-то остается внутри. Вся эта густая вязкая мокрота никуда не исчезает. Она остается лежать мертвым грузом в самых глубоких уголках наших бронхов. Именно поэтому кашель становится хроническим. Он то затихает, то возвращается с новой силой, потому что причина, этот застой, никуда не делась. Наши легкие буквально забиты. Они не могут дышать свободно, не могут получать достаточно кислорода. Отсюда и эта постоянная слабость, и чувство тяжести в груди, и одышка при малейшей нагрузке. Советские врачи прекрасно это понимали. Их задачей было не заглушить кашель, а наоборот, помочь ему. Сделать так, чтобы кашель из сухого, надрывного, бесполезного стал влажным, продуктивным, чтобы он начал выполнять свою работу, очищать. Они знали, что нужно сначала разжижить эту вязкую слизь, помочь ей отлипнуть от стенок бронхов, а уже потом мягко и эффективно вывести ее наружу. Врачи в советских здравницах действовали системно. Они четко знали, чтобы кашель ушел навсегда, нужно пройти 3 обязательных этапа. Первый этап– это глубокая чистка или очищение. Задача этого этапа– превратить густую, липкую мокроту, которая сидит в бронхах как клей, в жидкую и текучую. Второй этап– мягкое успокоение. После того, как мокрота начала активно выходить, нужно погасить пожар воспаления, снять раздражение и убрать мучительное першение. И третий заключительный этап– укрепление или бронхиальный щит. Нужно помочь организму восстановить местный иммунитет в бронхах, чтобы любая новая простуда не приводила к очередному возвращению болезни. Наш первый этап– глубокая чистка. Для этого мы будем использовать одно из самых мощных средств– черную редьку с медом. Нам понадобится одна крупная, крепкая черная редька. Тщательно ее моем щеткой, но кожуру не чистим. Срезаем верхушку, которая послужит нам крышечкой. Ложкой аккуратно выковыриваем мякоть из середины, делая углубление. В этот горшочек из редьки мы наливаем мед, заполняя его примерно на 2/3. Накрываем срезанной крышечкой и ставим в темное теплое место на ночь. Редька начнет активно выделять свой целебный сок, который смешается с медом. Этот сироп нужно принимать по 1 столовой ложке 3 или 4 раза в день через 20 минут после еды. После того, как вы попили сироп дня 3 или 4, мокрота начнет активно отходить. Кашель станет влажным. Теперь наступает второй этап– мягкое успокоение. Нам нужно обволакивать слизистые, чтобы убрать першение.
Здесь на помощь приходит теплое молоко с секретными добавками. Нам понадобится 1 стакан теплого молока. Добавляем в него половинку чайной ложечки сливочного масла жирностью 82%. Затем добавляем 1 чайную ложку меда. И третий ингредиент – пищевая сода на кончике ножа, буквально 1 щепотка. Сода создает щелочную среду и моментально гасит раздражение в горле. Пьем этот напиток мелкими глотками прямо перед сном. Третий этап – это стратегически важная задача по закрытию ворот для инфекции. Нам нужно восстановить слизистую с помощью алоэ. Нам понадобится взрослое растение, которому не меньше 3 лет. За 1 или 2 недели до срезания листьев перестаньте поливать столетник. Затем срезаем 300 или 400 граммов нижних листьев, моем их и заворачиваем в темную ткань. Кладем в холодильник на 14 дней. Это биостимулированный метод академика Филатова. Через 2 недели измельчаем листья в кашицу. Смешиваем 300 граммов алоэ, 300 граммов меда и 100 граммов сливочного масла. Томим на водяной бане до однородности, не доводя до кипения. Принимаем по 1 столовой ложке 3 раза в день за 30 минут до еды в течение 3 или 4 недель. Прежде чем вы начнете использовать эти рецепты, пожалуйста, будьте предельно внимательны к себе. Все компоненты – мед, редька, молоко и алоэ – это активные вещества. Если у вас когда-либо была аллергия на продукты пчеловодства или непереносимость лактозы, будьте крайне осторожны. Начните с очень маленькой дозы, буквально с четверти чайной ложечки. Также помните, что затяжной кашель может быть сигналом серьезных проблем. Если кашель не уходит более 3 недель, обязательно сходите к врачу и сделайте флюорографию. Эти народные рецепты – огромная помощь, но они должны идти рука об руку с грамотной диагностикой. Теперь в ваших руках целая стройная система из 3 шагов. Мы сначала почистили бронхи редькой, затем успокоили воспаление молоком и в конце построили надежный щит с помощью алоэ. Выполняйте все шаги именно в этой последовательности. Вы поможете своим легким восстановиться полностью и начнете дышать полной свободной грудью. Поделитесь этим видео со своими родными и друзьями, кому также тяжело бороться с застарелым кашлем. Возможно, именно эта система станет их настоящим спасением. Берегите себя, мои хорошие. Дышите свободно.